мои ребятки-котятки. Сегодня мы будем делать с вами вот такой вот разговорчик. Да-да, вы не просили, но, короче, вот так вот. А вы спросите, о чем же? А я вам отвечу, что почему я так много пропала. Меня так много не было, потому что я очень много училась. Из-за того, что я немножечко так сделала английский, немного плохо сделала, и мне пришлось заниматься очень много. Ребята, вы не беспокойтесь, я жива. Просто я могу пропадать, потому что мне будет очень-очень много уроков. Так что не беспокойтесь. И всем пока, ребят, потому что мне нечего с вами говорить.